Здравствуйте, дорогие участники четвертого международного детского фестиваля кино и телевидения «Киносвет». И мы рады приветствовать вас. У нас начинается очередной день. И по традиции уже, чтобы этот день был интересный, плодотворный, у нас впереди встреча с удивительным человеком. Это сценарист, режиссер, продюсер, блогер, руководитель и педагог детской студии «Кино Нева» Татьяна Мирошник. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте, Володя, здравствуйте всем, кто смотрит. Я готова отвечать на ваши вопросы, готова поделиться знаниями, готова поделиться опытом, так что можем начинать. Здорово. Сегодня у нас пройдет встреча по сценарному мастерству. И прежде чем мы начнем, хочется немножко чуть ближе с вами познакомиться. И, может быть, вы можете рассказать, как вот именно этот вид деятельности, именно это творчество вдохновляет вас, как вы пришли к этому вот кинопроизводству, можно так сказать, потому что вы не просто сценарист, вы владеете навыками всего кинопроизводства, и в вашем арсенале есть не только сериалы, художественные фильмы, но и документалистика, и также вы работаете с детьми. Вот хочется как можно больше узнать о вас, как вы к этому пришли. На самом деле я в школе никогда не думала о кино, и мне очень нравилась журналистика. А в общем, правда, и сценаристика, и журналистика, в общем, схожие немножко профессии, похожи. Они и та, и другая профессия связана с работой со словом. Так или иначе. И я мечтала стать журналистом, поэтому поступила в университет, закончила филологический факультет и стала работать в газете. Просто журналистом, потом редактором. И мыслей про кино мне никогда не было. Я просто всегда любила смотреть фильмы разные. Ну, то есть это такая насмотренность, которая копилась годами. И потом вылилась в то, что мне показалось, что хороший журналист должен быть и хорошим психологом. Я получила второе образование психологическое. По второму образованию я социальный психолог. Думаю, ну вот, теперь я могу хорошо писать статьи, потому что я еще понимаю кое-что в психологии людей. И это все было до тех пор, пока в один прекрасный момент мой знакомый не предложил, говорит: "Ты не можешь мне помочь, написать сценарий? Вернее, у меня есть сценарий, мне надо его отредактировать". И когда я села читать сценарий, я поняла, что это совершенно другая. Ну, думаю, конечно, да, я же филолог, я же журналист, я психолог, какая ерунда, сяду и сделаю сценарий. И вдруг я поняла, что это совершенно другая сфера, что кино – это все-таки визуальный образ в первую очередь. То, что мы в журналистике или в литературе можем сказать словами, то совершенно недопустимо в сценарном деле. И то, когда ты можешь сказать, он подумал, он представил, он догадался, это все в кино абсолютно не работает, потому что кино – это действие. В первую очередь это действие. И все, что в кино происходит, это происходит некая акция и реакция на это действие. Акция и реакция. То есть кино – это такой событийный ряд. То есть в нем нет того, чего есть в прозе. И если в кино нужно описать персонажа, то это не происходит за кадровым голосом, а характер персонажа проявляется в действии. Ну вот, чтобы было очень понятно, да, есть, допустим, хулиган какой-то. Мгм. И этот хулиган, как нам понять, что это хулиган? Значит, мы его должны поставить в обстоятельства, которые проявляются его хулиганские черты. Например, он бежит по школьному коридору и всех расталкивает. И при этом не извиняется. Мы сразу понимаем, какой характер у этого ребенка, да, мы понимаем, что он грубый, что он хулиган, что он такой вот. Если, то есть вот, или другие какие-то обстоятельства, там вышел на улицу кому-то там, что, то есть мы ставим героев в обстоятельства, когда проявляются его черты характера. И вот мне стало все это ужасно интересно, и я поняла, что мне не хватает снова знаний. Я пошла за третьим образованием в ВГИК и закончила третье образование. ВГИК – это сценарный факультет, мастерская романа. Мне было Мгм. страшно интересно там учиться, потому что там я впервые стала смотреть кино осознанно. Если раньше я просто смотрела кино как зритель, то есть получала просто такую эмоциональную зарядку, подзарядку, да, от кино, то потом я вдруг стала смотреть кино как профессионал, то есть человек, который анализирует, что происходит в кино, как действуют герои, как построен кадр, какой ракурс, как это все снято.
и это стало страшно интересно. До определенного момента я вот вообще не замечала, что такое второй план в кино. И потом, вот когда я работаю с детьми, я им тоже говорю: смотрите, в кино есть второй план. Они говорят: а что это такое? И это тоже очень замечательно. Вот есть такой хороший пример, на котором я детям показываю про работу второго плана. Это фильм «Небесный верблюд». Мгм. Да, Видели, наверное, да? И там да. есть в финале сцена, где семья, а на фоне, значит, семья верблюдов. И вот когда мы смотрим этот кадр, я говорю: что вы, дети, видите? Они говорят: мы видим маму, папу и ребенка. Я говорю: что вы видите в кадре? 3 раза спрашиваю, 3 раза они мне отвечают одно и то же. Потому что то, что на втором плане есть семья верблюдов, как метафора семьи тут и семьи там, они этого не замечают. После того, как обращаешь внимание их, да, они говорят: слушайте, а правда, и там семья, и тут семья. Ну, и вот такие вещи, они на самом деле, когда начинаешь смотреть кино вдумчиво, то тебе открываются новые пласты. Вообще кино, в принципе, многослойная штука, и обычно, чаще всего мы только считываем первый слой, то есть мы видим только то, что прямо вот, ну, происходит на экране. А вот эти пласты мы не считываем. Вот, так получилось, что я закончила ВГИК и стала писать сценарий, но еще на первом курсе у меня был удивительный опыт. Ничего, что я много говорю, да? Нет, здорово. Это Мне нормально? очень интересно. Я надеюсь, что и участникам тоже. У меня был очень интересный опыт. Я попала на съемочную площадку к Марлену Хуциеву. И он снимал фильм «Не вечерняя», который так оказался недоснятым. Это о встрече Толстого и Чехова. И я работала на этой съемочной площадке фотографом и пресс-секретарем. Ну, немножко близко к тому, чем я занималась, но не совсем то. А, и вот я наблюдала одну такую историю, которая, честно сказать, меня сильно поразила и очень сильно впечатлила. Снималась сцена, когда Чехов приходит в гости к Толстому, и снимали мы это в декорациях студии Горького. Был построен такой длинный-длинный коридор, по которому в сторону палаты шел Чехов, а ему навстречу шла медсестра или санитар, не знаю, как правильно, и с подносом от Толстого. И на этом подносе стояли чашки, сахарница, значит, ну и там какие-то печеньки или что-то такое. Вот, и, значит, снимали, весь день снимали эту короткую сцену, проход. То есть вот насколько ему там было важно, как они прошли. И вот, наконец, Варлен Мартынович говорит: все снято. Девушка, которая играла медсестру, вздыхает и говорит: слава богу, потому что она весь день ходила по этому коридору. И вот она берет этот поднос и ставит вот рядом с Марлен Мартыновичем, значит, рядом с плейбеком. Ну, плейбек это известно, да, что-то такое. Куда он смотрит, когда снимает. Он ставит возле плейбек, и вдруг он поворачивает голову, смотрит на этот поднос, говорит: переснимать. Никто не понимает, что произошло. И он показывает в сахарницу, в которой лежит сахар кусочками. А 19 век, мы понимаем, что сахар был не в кусочках, а какой, Володя? Комковой. Колотый. Ну, колотый, Колотый, да, да. комковой, да, вот такой. И тут вступает оператор, он говорит: этого не видно на камере, этого не видно на камере. И вы сколько смотрели в монитор, вы же не видели, как она с каким сахаром? Говорит: переснимать, говорит. Кино делают нюансы. Он заставил переснимать эту сцену, хотя этот сахар не виден. Но внутреннее его ощущение, он говорит: сколько бы я ни смотрела этот фильм, я бы всегда знала, что там лежит не тот сахар, это неправда и так далее. Я была, честно сказать, поражена, потому что действительно кино – это нюансы. Это мелочи, из которых складывается все. Чтобы человек, зритель, проник в кино, чтобы он стал сопереживать и стал участником вот этого кинодействия, которое происходит внутри фильма, все должно быть действительно по правде жизни. Каких других вариантов? Вот так, такая была история. И дальше, собственно, ну, начала писать, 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 и все сложилось и складывается до сих пор. Здорово. А как вот мы на этом фестивале много говорим о предназначении. Ребята спрашивают, как понять предназначение, а точно ли есть у меня предназначение, а есть ли у меня таланты. И вот читая вас, вот за вашу жизнь, то, что вы уже реализовались и реализуетесь как сценарист, режиссер,
руководитель и педагог, продюсер, креативный продюсер. То есть у вас, знаете, такая, ну, многогранная личность, я бы так сказал. То есть, правильно ли я понимаю, вот можно с этой точки зрения, как с психологом с вами еще поговорить, отдельная грань, очень увлекательная, то предназначение это не что-то одно. Вот я, например, дворник, и вот, значит, все только двор мету, красиво, хорошо умею мести двор, и все, значит, я больше себя не ищу и не пробую ни в чем. Это неправильное утверждение? Смотрите, давайте я сейчас нам задам вопрос один тем, кто нас смотрит. Как Давай. они думают, какое самое важное качество у сценариста? Пусть они напишут вам разные варианты ответа, а потом я скажу, что я думаю на этот счет. А пока я скажу, что мир сегодня так сильно поменялся, что если раньше люди гордились, я 30 лет просидела на одном месте работы, и это казалось достижением. Сегодня это кажется, наоборот, недостатком. То есть если человек сидит 30 лет на одном месте работы, значит, он боится поменять. То есть совершенно другой. Если с точки зрения советской, это казалось стабильность. Сегодня это кажется недостатком, потому что человек не стремится ничего менять, он зациклился, он боится перемен, поэтому он сидит 30 лет на одном месте. Мир меняется, и сегодня меняется действительность такова, что люди узнают, появляются новые профессии, они что-то узнают и пытаются где-то понять, а вдруг им это ближе, а вдруг это ему интереснее, а вдруг это... Вот я никогда не хотела стать сценаристом, но это прошло органично. Мгм. Многие... У меня, например, вот средний сын, он закончил медицинский институт, а работает фотографом. У него всю жизнь была хобби, фотография. Он в школе фотографировал, в институте учился, в медицинском институте учился, подрабатывал фотографией. И это ему страшно нравилось. И мы всегда относились к этому как к хобби. Но после того, как он закончил мединститут, он понял, что между двумя любимыми профессиями врача и фотографа он готов выбрать все-таки фотографа. Стал работать фотографом. И 7 лет мединститута у него остались позади. И это тоже вот как матери, мне, допустим, было очень сложно принять его выбор, потому что я не понимала, зачем 7 лет учиться. Но надо было 7 лет проучиться, чтобы понять, что ему лучше, что он хочет быть фотографом, а не врачом. Поэтому вот те дети, которые, те ребята, которые не определились, мой совет пробовать. Пробовать, пробовать и пробовать. Когда человек пробует, он постигает разные, включает разные, что называется, мозговые функции. Где-то он там пробует как творец, где-то пробует техническую работу, где-то там с какой-то инженерной мысли. И вдруг приходит то, что ему нравится. Многие люди там лет до 30, до 40 не могут определиться с чем. Но это нормально, потому что это не значит плохо. Это значит, что они находятся в поиске, а поиск всегда продуктивен. И потом, что, в общем, что такое наша жизнь и жизнь в кино? Это выбор. Мы все время делаем выбор. Выбор, куда поступить. Вот ребят, которые пришли на кинофестиваль и на мастер-класс, вот, ну, в смысле, на нашу встречу, они тоже сделали свой выбор. А они могли пойти гулять, а они могли пойти на дачу полоть огород, а могли прийти сюда и послушать. Правильно? Это тоже выбор. Вот, давайте послушаем ответы, какие есть варианты, и Давайте. продолжим. Наблюдательность. Вот такое качество отмечают. Чуть-чуть выше, подожди, выше. А, ниже. Из обычных наборов слов делать шедевры. Умение видеть широко и глубоко. Сценарист умеет прочитывать несколько вариантов событий. У сценариста должно быть творческое мышление. Это профессия для творческих людей с железными нервами и хорошими задатками менеджера. Умение донести свою идею, терпение, наблюдательность. Вот такие ответы. Я бы еще, может быть, от себя добавил то, что, как мне кажется, сценарист – это человек, которому интересно все, и он пробует. То есть прежде чем что-то написать, ему важно, может быть, прожить какой-то этот момент, там, своего будущего персонажа, например, или погрузиться в какую-то профессию, чтобы выяснить нюансы. Вот, вы почти правы. Я страшно люблю это слово,
И всегда говорю, что самое важное качество сценариста – это любопытство. М. И сценаристу должно быть интересно абсолютно все. Все, что происходит в округе, он везде должен совать свой нос и все узнавать и всем интересоваться. Я еду в метро, рядом со мной человек читает книгу. Я заглядываю в книгу, смотрю, какую книгу он читает, начинаю фантазировать, что это за человек, почему он читает эту книгу, куда он едет и так далее. И действительно, сценарист, как и актер, вот очень схожие профессии в каком-то смысле, что и актер проживает чужую жизнь, и сценарист проживает чужую жизнь. Чтобы мне написать сценарий, например, от балерины, Мгм. от имени балерины, я должна понять, что она чувствует, и прожить кусочек ее жизни. Точно так вот там, если я пишу детектив, то я должна, с одной стороны, стать тем самым убийцей, да, подумать, как он мыслит. Потому что у каждого персонажа своя правда жизни. Убийца, он не действует потому, что ему просто хочется убить, потому что у него есть какие-то мотивы. И у него есть своя какая-то правда жизни, по которой он действует, почему он так это поступает. Соответственно, у следователя есть. То есть, когда я пишу, допустим, детективную историю, я должна становиться все время на сторону то одной стороны, то другой стороны, проживая то одну жизнь, то другую жизнь. Соответственно, это меняет все. Это меняет психологию героя, это меняет лексику, меняет, это все меняет, это меняет поступки, да. Один человек в этом поступке поступил бы так в этой ситуации, другой бы поступил так. Вот можно брать одну и ту же ситуацию, там, отъезжающий, от остановки автобус. Один человек побежит и будет кричать и требовать остановить этот автобус, другой человек вздохнет и скажет: "Ну ладно, не повезло". Все, вот он характер. Характер проявился в ситуации. Не потому, что его кто-то за кадровым голосом сказал: "Этот человек нерешительный" или "Этот человек, наоборот, готов, значит, сражаться с обстоятельствами". Нет, мы ставим человека в ситуацию, когда проявляются его черты характера. М. Кстати, есть одна интересная штука, а, что, например, вот, Володь, как ты считаешь, характеристика добрый – это хорошее? Если персонаж назвать просто добрым, да, правильно? Это хорошая характеристика? А, Хорошее, может быть, не полное для меня, но хорошее. Хорошая. А теперь можно поставить ситуацию человека, и это всегда интересно в кино, когда его положительное качество становится отрицательным. Например, к нему приходят какие-нибудь аферисты и просят, значит, чтобы он отдал свои деньги. И он берет и раздает свои деньги, и его детям ничего не достается. И становится доброта качеством каким? Уже с отрицательным, да, Да, отрицательным оттенок. берем коммуникативность, качество хорошее, Хорошее, да. как коммуникативный, как коммуникабельный человек, все. Представьте себе, мы ставим такого коммуникабельного человека на урок, который каждые 5 секунд спрашивает: "А можно это? А почему так? А значит, а так?" Все. И это качество становится отрицательным, да, то есть оно мешает другим людям. Или, например, смелость. Казалось бы, ну, смелость самое что ни на есть такое позитивное качество. Человек смелый – это хорошо. Но если этот смелый человек перебегает перед движущейся машиной дорогу, хорошо это уже или плохо? Я думаю, что это стресс для водителя, безусловно. Вот. И поэтому в кино все интересно, что необычно. М. Если вообще хочется всегда в кино убегать от штампов. Я всегда говорю, уходите от штампов, потому что наше заштампованное кино, оно эм, просто вот мешает нам воспринимать и мыслить по-другому. У нас же как, если беременна, то тошнит. Мгм. Если хулиган, то родители вызвали в школу. Ну, в общем, и так далее. Это классические штампы, от которых надо убегать. И я всегда предлагаю вот такое упражнение для юных сценаристов. Берете любую книгу, листайте там пятую, десятую, 15, 20 страницу, берете по одному слову, 5 слов из разных страниц и выписываете эти 5 слов. Из этих 5 слов сочиняете рассказ. И это совершенно уже происходит такая перезагрузка. И ребенок уже начинает мыслить по-другому, потому что у него есть 5 слов, которые могут совершенно быть не связаны между собой, но при этом он должен придумать связанный рассказ. И такое сразу включается креативное мышление, сразу начинаются придумываться какие-то идеи. Ну, вот очень хорошее упражнение. Есть еще одно очень хорошее упражнение.
Глаголы, знаете? Да. Придумать рассказ из глаголов. И у меня вот есть пример совершенно гениальный. Если хотите, я вам покажу маленький фрагмент, как девочка это сделала просто гениально. Очень хотим. Так, сейчас, секундочку. Так, звука почему-то нет. Звука нет. У меня звук есть. Не знаю. Идет, да? У нас вчера проверяли, был звук, а сейчас почему-то нет. Так, давайте еще раз. Нету. Нету. Ну, значит, не судьба, значит, я вам вышлю тогда этот фрагмент, а вы можете у себя где-то там в группе выложить и посмотрите. Девочка вот из глаголов сочинила очень хорошую историю. И такое задание можно тоже вот использовать в группах, да, возьмите из глаголов, сочините историю. Ну, например, прозвенел, проснулся, подскочил, побежал, забыл, вернулся, сгорело, снова побежал, там, опоздал, ну и так далее. Все. И вот видите, из глаголов складывается история, там, о человеке, который проснулся, опоздал, там, и так далее, и так далее. И сразу понимаешь, что все кино, весь сценарий, он складывается из глаголов действия. Не глаголов там другого плана, а именно глаголов действий. Спасибо вам большое, Татьяна. Так уже здорово. Я сейчас хочу подвести итог, что мы услышали на данный момент. Мы услышали, что главное качество сценариста – это любопытство. То есть ему интересно все, что происходит, не только с ним, но и с людьми, которые его окружают. Есть одно из упражнений, мы когда с Натальей занятия начинаем в нашей академии, мы всегда спрашиваем, что прошло у вас за эту неделю, расскажите, где, кого вы встретили в метро, какое событие у вас произошло. И я думаю, что это качество не только любопытства, это вообще такое человечное качество. Наблюдать, смотреть. Но у сценариста, безусловно, одно из основных. Замечательный прием, ну, для меня это открытие, когда доброе, например, хорошее, положительное качество ставится в такое событие, то это качество приобретает, ну, некий другой уже смысл со знаком минус. Это, мне кажется, это прям вот целый такой лайфхак для ребят. Пожалуйста, пометьте себе это. И также, наверное, с негативными качествами можно, да, то есть если, например, ну, у нас есть подросток, который ну, хулиганистый такой, да, то есть у него есть качество, там, например, как вспыльчивость, и в какой-то момент ситуации это, наоборот, помогает другим. Ведь может же быть такое? Конечно, конечно, да. Замечательные приемы. И как минимум мы получили уже два интересных таких способа, как развивать свои навыки. Это взять слова из книги и написать историю, и, например, взять глаголы, из них тоже написать историю. Спасибо вам большое, Татьяна, что вы поделились этим. Можно у вас спросить, а, у нас есть уже вопросы, я их чуть позже зачитаю. Сейчас мне очень хочется спросить у вас, а с чего начинается работа над сценарием? Вот самый первый этап. Вообще классическое написание сценария начинается, конечно, с идеи, да. Идея, и после этого пишется синопсис. Идея вообще ничего не стоит. Идей не так уж много. Говорят, что существует 36 основных сюжетов. И, собственно говоря, это 36 идей, по большому счету. А дальше вы начинаете эту идею как-то под себя придумывать и обживать, и придумывать какие-то дополнительные штуки, ваши находки. Вот смотрите, сколько фильмов про Золушку, условно говоря. Я имею в виду не саму Золушку, а идея сюжета с Золушкой, когда несчастная девушка, бедная несчастная, встречает принца, значит, и у них все хорошо. Таких фильмов снято тысячи. Много, и фильмы, и сериалы, да даже телепрограммы есть на эту тему. Вот. А сюжет один – Золушка. Но все же фильмы разные. Вот Да. так вот идея. Идея, она сама по себе ничего не стоит, она просто может быть, вот как бы идея о том, что девочка там встретила мальчика и там что-то такое, да, это вот какая-то идея. Дальше начинается проработка этой идеи и пишется синопсис. Синопсис – это вот самая основная часть работы сценариста.
никогда не начинают писать со сцены. Очень многие начинающие сценаристы, они начинают писать сцену, напишут какую-нибудь сцену и носятся с ней, и говорят: какая гениальная сцена, здесь такие диалоги, это же так классно, все вкусно так написано. Я говорю: вкусно, да, но кино-то про что? Я Про что тоже так кино? пишу, Татьяна. Вот, главный вопрос – это про что кино? Про что кино? О чем мы рассказываем? Каждое кино, оно имеет какую-то сверхзадачу, да, какой-то смысл, который мы хотим донести. Мы можем, эта сверхзадача может звучать по-разному. Она может звучать как призыв, там, обращайте внимание на своих близких, да, Мгм. может звучать как констатация какого-то факта, да, дружить можно и с людьми, которые кажутся вам изначально не очень хорошими. Вот. А дальше внутри есть история. Вот что в этой истории происходит, это всегда очень важно. И мы говорим так, сценаристы, что мы пишем сердцем, а правим головой. Потому что Ого. мы пишем то, что нам интересно, то, что у нас болит, то, что нам страшно, вот, то, что нас волнует. А когда уже это все написано, мы включаем голову и думаем, как же нам это все сделать структурированно, так, чтобы это было понятно зрителю, так, чтобы зритель держал весь сценарий, держал его во внимании, чтобы он не отвлекался и так далее. То есть есть здесь две вещи. Есть сердце и есть голова. И когда мы пишем синопсис, что такое синопсис? Синопсис – это краткое изложение всей истории. Я, в принципе, могу коротко показать вот презентацию, да, которую я делала для ребят, для Мгм. юных кинематографистов. У меня был такой мастер-класс, как написать сценарий и снять кино в условиях самоизоляции, то есть когда ты сидишь дома. И я коротко им рассказывала вот историю написания сценария и подсказывала какие-то идеи для написания в условиях самоизоляции. Причем эти идеи можно использовать и уже не в условиях самоизоляции, а в разных условиях. Но сейчас коротко поймем. Вот три кита, на которых строится любой сценарий. Структура, герой и конфликт. Что такое сценарий? Вот, собственно говоря, основные термины сценариста. Это сценарий, логлайн, аннотация, синопсис. Логлайн и аннотацию сейчас опустим, поговорим про синопсис. Вот синопсис – это краткое описание всей истории. И если синопсис хороший, то потом пишется сценарий легко, потому что в синопсисе мы отвечаем на главные вопросы. О чем история, кто главные герои, чего они добиваются, эти главные герои, почему они это добиваются. Если мальчик хочет зайти на гору, почему он хочет зайти? Здесь вариантов может быть все что угодно. Он хочет доказать себе, что он на что-то способен. Он хочет доказать родителям, что он на что-то способен. Он хочет доказать девушке, на что он способен. Он хочет найти клад на этой горе. Он хочет понять, как человек дышит на уровне там, тысячи метров там, и так далее. То есть вот здесь может быть разные варианты. Поэтому у него должна быть в любом случае мотивация, мы должны понимать, почему герой идет на эту гору. Дальше. Почему? Вот это, собственно, почему. И что стоит у него на пути достижения поставленной цели. Почему, если он поднимается на гору, почему у него, какие у него препятствия. Это могут быть деревья, кусты, это могут быть люди, которые ему мешают, это могут быть там стихийные бедствия, там снегопад, гроза, там все что угодно. Это могут быть животные. То есть все, что стоит у него на пути к достижению цели. И нам всегда интересно смотреть, дойдет ли герой до поставленной цели или не дойдет. В общем-то, все произведения, по большому счету, все сценарии, все фильмы – это путь героя. М. Одним словом, путь героя. Ну, структура сценария долго останавливаться не буду, потому что он похож на структуру любого прозаического произведения, где есть первый, второй акт и третий. То есть где завязка, знакомство с героем, узнаем цель, и второй акт, где герой ищет свою цель, развивается, стремится к этой цели, потом кульминация и развязка. Такая классическая структура сценария. Вот интересно поговорить про героя. Вот мы сейчас с вами начали говорить про героя. И тут бы я хотела добавить немножко такую штуку, что мы обычно в сценарии знакомимся с героем не с рождения, Мгм. а, например, вот когда ему там 10 лет или 20 лет.
Но сценарист должен знать о герое всем с самого рождения. И неважно, будет это в сценарии или нет, потому что это позволяет сценаристу органично придумать образ и его органично прописать. Вот главные атрибуты героя, коротко скажу здесь, есть желание и цель, осознанное чувство, потребность, неосознанное чувство, потребность в еде. Это вернее, потребность в еде, а желание, цель – это сходить в ресторан, например, или в кафе. Изъян. Нет идеальных героев. Все герои имеют положительные и отрицательные чувства. То есть даже положительный герой у нас должен иметь какой-нибудь изъян, недостаток, какую-то Мгм. слабость, какую-то внутреннюю проблему, иначе он не интересен. Мы не пишем жития святых, мы пишем сценарии про живых людей, которые действуют и у которых есть свои недостатки. Ну, самооткровение или прозрение – это тот самый момент, когда кульминации для героя что-то новое открывается. И, соответственно, это что-то новое открывается и для зрителя. Призрак. Ну, это такой необязательный атрибут, но его очень любят в нашем кино. Это какая-нибудь драма с детства, да, или Мгм. какое-то воспоминание из детства, или какое-то такое вот что-то из детства, которое преследует героя, или которое, наоборот, помогает герою. Внутренний конфликт очень хорошая штука для героя, потому что если герой разрывается между двумя сложными задачами, которые он не может решить, потому что решая одну, он жертвует одним, решая другую, он жертвует другим. Это, в общем, такая очень хорошая ситуация. Если вы видели, Володь, вы, наверное, видели фильм «Частная пионерская», первую часть. И мы видели, и наши учащиеся тоже видели. И на втором фестивале мы показывали этот фильм с разрешения Владимира, продюсера, да, мы показывали этот фильм. Ну вот я-то была соавтор сценария, и нам надо было поставить героя в такую неразрешимую задачу, в которой бы ему было практически невозможно сделать выбор. И тогда мы сделали, да, у него выбор между чем? Спасти собаку Да. или подвести весь класс. И то, и другое, если он подводит весь класс, это значит, что он получает такое мощное порицание от всех своих учеников, от учительницы, от друзей, э, но при этом он спасает собаку. Если он спасает собаку, то есть он получает тут, то есть выбор сделать совершенно невозможно. Мгм. И на весах стоит так вот: огромная общественная значимость мероприятия и жизни собаки, дворняги, чужой собаки. Но тем не менее собаки, да, и вот эта вот неразрешимая проблема, в которой мучается герой, она и составляет его внутренний конфликт. Если вы придумаете для героя такой конфликт, который ему сложно решить, который, и как бы он его не решил, он все равно что-то теряет, что-то. То есть вот как бы как герой в «Частном пионерском», если он идет на концерт, он, значит, теряет собаку. Если он спасает собаку, значит, он теряет друзей. Ну и так далее. То есть в этой ситуации всегда есть жертва. Вот если выбор есть жертва, это вообще отличная ситуация для героя. Ну, соответственно, если возвращаться сюда, то характеризация героя, да, мы всегда должны знать про героя: пол, возраст, внешность, социальный статус, привычки и так далее, характер. Даже если мы с героем познакомились в 20 лет, мы все равно для себя, как сценаристы, должны понимать, как он учился в школе, какие у него были взаимоотношения с родителями, как он рос и так далее. Даже если в самом сценарии этого промежутка нет, но характер-то его сложился из чего? Вот характер героя сложился из его предыдущей жизни, да? Поэтому я Мгм. и говорила, что такое любой сценарий? Это путь героя к цели через препятствия. Вот это просто ключевая фраза. Если, эм, если вот вы начинаете сценарий, то вы должны понимать, что вы должны придумать героя, который будет идти к какой-то цели через какие-то препятствия. Все. И вот то, что я главное говорила раньше, что характер героя раскрывается в поступках. То есть в том выборе, который он делает в ситуации противоречивых мотивов. То есть ему хочется и то, и другое, а делает он выбор такой или другой.
Ну, соответственно, герой должен поменяться. То есть арка-персонаж, такой классический термин в сценарном мастерстве, это герой должен измениться, претерпеть какие-то перемены. Не Мгм. совсем, не обязательно он должен стать лучше или хуже. Возможно, просто какие-то черты характера у него откроются, или какие-то способности откроются. Но в любом случае герой должен измениться, и это, поэтому нам, зрителю, интересно поменять. Если будет статичный герой, пришел мямля, ушел мямля, там, или пришел героем, ушел героем. Нет, есть, конечно, такие фильмы, все вот фильмы про супергероев, они, собственно, со статичным героем. Но там держится на другом, там другой принцип. Я сейчас имею в виду про классическое кино, про классическое жанровое кино. Оно, в общем, всегда связано с изменением героя. Но конфликт, вот коротко, да, то герой должен находиться в безвыходном положении, и это положение должно заставлять героя искать выход. Вот в этом поиске выхода у него возникает конфликт. То есть у него есть непреодолимые обстоятельства, которые надо преодолеть, чтобы двигаться дальше. Вот, собственно говоря, та самая конфликтная ситуация, которая, ну, это к тем категории угрозы, страха, ну, то есть которые могут угрожать герою, если он там стремится к своей цели. Пропустим это. Я хотела поговорить, вот показать вам варианты развития сюжета. Это Мгм. интересная штука. Я разрабатывала ее специально для детей, которые сидели вот 3 месяца дома и которые не понимали, что им придумать, но очень хотели снимать. Я им предложила вот такие, сколько тут, 6 вариантов, как можно снять кино, если ты находишься в замкнутом пространстве. И есть вот, условно говоря, такой люди в ловушке, да, люди закрыты в одной комнате, и им нужно найти выход, иначе, если они найдут выход, то что-то произойдет ужасное. И тогда зритель в ожидании этого ужасного сидит, чувствует, как тикают часы, и ждет, что какой выход придумают люди. Это похоже немножко на квест, то есть фактически это квест, но только в кино. Мгм. Есть такой кабинет психолога, тоже такой вариант развития сюжета, когда люди ведут диалог, в процессе которого открываются нам новые факты. Когда мы думаем, что сидит хороший и сидит плохой, и между ними разговаривают, а потом открываются такие факты, что думают, нет, подожди, тот, который хороший, он кажется плохой, потому что он, оказывается, совершил такой поступок. А тот, который нам казался плохой, снова становится как бы хорошим, потому что открываются новые факты его жизни. И вот все время вот эти качели, человек сидит и слушает, интересно, с чем это все закончится, кто же из них кто. И это вот такой вот вариант допроса, дружеская беседа, кастинг, собеседование, разговор с родителями, все что угодно здесь построено на диалоге, в котором раскрывают разные черты людей. Стук в стену. Да, тоже один из вариантов, когда герои общаются через перестукивание. Да, это можно снимать. Один снимает вообще в одном городе, другой снимает в другом городе. Через стук в стену происходит какое-то событие. Ну, одиночная камера, в общем, это моноспектакль фактически. Да, существует, я думаю, что некоторые видели моноспектакли, это очень хорошая штука, когда один герой на сцене, но полное ощущение, что происходят вокруг какие-то события, куча героев, и это все передается через одного героя. Вот. Из жизни домашних животных это вот когда есть возможность озвучить разных животных разными человеческими голосами, придумать с ними интересную историю, ну и, соответственно, немое кино. Это вот такие, э, не знаю, может быть, сказать, лайфхаки, не знаю, как это сказать, для детей, которые ограничены в каком-то пространстве, но их можно также использовать для съемок, когда вы выходите на улицу и так далее. В общем, важная задача придумать такую историю, которая бы заставила зрителя сопереживать, заставила бы зрителя ждать, достигнет ли герой какой-то цели, и зритель бы при этом мог погрузиться вот в саму историю и прожить жизнь. Что такое вообще для зрителя кино? Что такое для нас кино? Это эмоции, которые мы переживаем. И мы же не можем быть убийцей.
да, но М. мы можем вместе с этим убийцей прожить и сопереживать ему и мучиться точно так, как он мучается. То есть это возможность, что такое кино? Это возможность зрителю прожить разные жизни. Вот мой такой вариант. Спасибо вам большое за эту презентацию. Так, вроде как бы коротко, но при этом так подробно рассказали вот эту структуру построения сценария. И вот важная вещь, я для себя пишу, что сценарий — это путь героя к цели через препятствия, да, то есть мы изучаем нашего героя, изучаем его качество характера, его биографию, что было у него в прошлом, какие события на него влияли до этого, до того, как мы его увидим. И дальше мы создаем ему определенные препятствия, через которые он проходит. Собственно говоря, за этим же интересно и наблюдать зрителя. Мы же вот именно это-то нас и впечатляет, когда мы смотрим фильм. Те ситуации, а как я бы справился, а как через что бы я, смог бы я через это пройти? Ведь хотим мы или нет, но зритель, он же себя ассоциирует с героем. Конечно, конечно. Поэтому очень важно, чтобы этот персонаж, он был действительно интересный. И вот я еще пишу, что характер героя раскрывается через поступки. Соответственно, чтобы пройти ему через препятствия, ему нужно совершить какой-то поступок. Спасибо вам большое, Татьяна. Мне кажется, это очень важные вещи. Я сейчас обращу внимание на вопросы, которые нам присылают. Так, есть вопрос, как составить сценарий. Мне кажется, вы сейчас очень подробно на него ответили. Вот, в связи с вот этой презентацией, которую показали. Ну, есть такой вопрос: каким сценарием вы больше всего гордитесь, своим сценарием? Есть у вас такая работа, которая, ну, действительно вас радует? Я очень люблю маленький мини-сериал, он называется «Конец света». Это как раз вот про любопытство. М, 25 мая 2005 года в Москве произошло такое событие, когда на полдня был выключен свет. Ну, произошла авария. Ну, можете представить, для многомиллионной Москвы, что это такое. Метро не работает, транспорт не работает, люди в шоке. И как человек любопытный, да, я сразу начинаю моделировать, что происходит с людьми. Вот один едет на работу, второй идет туда, у третьего сегодня встреча, у четвертого там еще что такое. И я, моделируя эту ситуацию, у меня родился такой сценарий «Конец света». Это 4 серии, такое страшное название «Конец света». На самом деле оно метафорично, вернее, не метафорично, а наоборот буквально. То есть это мгм. конец света, когда выключили свет. И там переплетение разных судеб. И так получилось, что его написала очень быстро, потому что вот идея прям возникла в момент, когда выключили свет. На следующий день я села, его написала. И 25 мая, ровно через год, 2006 года, его начали снимать. И через год, 2025 мая 2007 года, он вышел. Это такая мистическая история, но при этом... И что в этой истории хорошо, что я его писала как драму, да, а потом, когда пришел режиссер, дебютант, он был на тот момент, сейчас он достаточно известный режиссер, Дима Дьяченко, который снял «Кухню», который Мгм. снял «О чем говорят мужчины», который снял «Последний богатырь». То есть у него сейчас очень большая фильмография, а на тот момент это был его дебют. Он пришел и говорит: Тань, слушай, а давай добавим иронию, давай пусть не будет так мрачно, давай мы сделаем некоторые сцены повеселее, посимпатичнее. И мы с ним вместе сели и эм, добавили, получилась такая драма с элементами комедии. И это совершенно преобразило сценарий, и я поняла, что очень много еще зависит от режиссера. Это был тоже для меня вот такой вот опыт, когда приходит режиссер, когда он принимает твою историю и хочет внести в нее что-то свое, но что-то свое, которое ты принимаешь как сценарист и которому тебе очень интересно. Поэтому я очень люблю эту историю, она есть в интернете, ее можно смотреть детям, мне ничего такого там нет, но она хороша вот по своей сложной структуре, по переплетению судеб, там несколько переплетений судеб, и потому, что вот из драматического произведения оно было превращено вот в такое. Есть еще сценарий «Рябиновый вальс», который тоже очень люблю. Вообще я люблю истории по реальным событиям. Как раз «Конец света» — это по реальным событиям, ну, хотя бы относительно, да. Мгм. «Рябиновый вальс» — это история по реальным событиям. 1 октября выйдет в прокат фильм «Клятва». Это тоже по реальным событиям. Это совсем не значит, что я беру как сценарист и переношу, что было в жизни, на сценарий. Нет,
Я все равно не знаю, как мыслили эти люди. Я придумываю за них и художественно осмысливая всю эту историю, добавляя какие-то события, добавляя что-то такое, не меняя основные реперные точки их жизни, да. То есть если герой там в 41 году, если в 41 году началась война, значит, она началась война в 41 году. Я не могу это поменять, да, там. И если герой ушел на войну в октябре там 41 года, то я не могу эту историю поменять, она все равно останется. Но остальное я все меняю, добавляю. И очень люблю вот эту работу именно с материалом, который реальный, который вообще наша жизнь — это лучший сценарист. Класс. Спасибо большое. Вы в самом начале сказали, что сценарий — это не литература, да, то есть сценарий основан на действии. И вот у нас есть вопрос от Арины, она спрашивает, а если есть произведение, то есть есть литературное произведение, вот как его начать переносить в сценарий? Вот, вы берете книгу. У меня был такой Да. опыт. Вы берете книгу, которая написана литературно, и выписываете себе события, которые происходят в этой книге. Вот как только вы выпишете события, которые происходят в этой книге, вы получите действия, которые происходят в этой книге. Вы написали события, и дальше уже после того, как выписаны события, не писательные, ничего, вы начинаете эту историю придумывать, прикладывать ее в сценарий. Сценарий вы должны, сценарий разбивается на акты, акты разбиваются на сцены, и, соответственно, вы должны сразу придумать, где тут знакомство у меня с персонажем, где поворотная точка, из которой, которой запускается действие, ну, тот самый триггер, да, из Мгм. которого, спусковой крючок, с которого началась вся история. То есть где героя вдруг, что произошло с этим героем. Если этого в книге нет, придумайте, да. Если герой по книге вдруг устраивается на новую работу, то делайте триггер. Пусть его уволят с той работы, пусть он почувствует себя плохо, пусть он опустится на дно. Ведь говорят, чтобы плыть, надо оттолкнуться от дна, да, то есть надо Мгм. опуститься на дно и оттолкнуться, подняться вверх. Да, значит, сделайте, добавьте эти события. Значит, опустите героя, пусть его уволят, пусть ему плохо, и тогда он начнет искать новую работу. Вот, то же самое, значит, ну, обостряйте вот то, что в книге, обостряйте и концентрируйте, делайте выжимку из литературного произведения. То есть берите основные точки, а дальше вот фантазируйте только в событийном ряде. Мгм. Спасибо вам большое, Татьяна. Я продолжу читать вопросы тогда. Также вопрос Арина задает по поводу названия. Как подобрать название? Вот мы столкнулись в обсуждении, обсуждаем фильмы сейчас «Победители», и вчера говорили о том, что есть название, когда смотрим фильм, понимаем, что ну, это название не соответствует работе, и потом наши дорогие режиссеры, они говорят, да, потому что я вот это не смог сделать, вот это у меня не получилось. Ну и тогда мы советуем, что, может быть, тогда стоило название чуть-чуть адаптировать. Вот как вы подходите к этому? Смотрите, здесь по-разному. Я вообще всегда даю рабочее название. Вот я начинаю писать сценарий, я даю рабочее название. И после того, как фильм снят, мы садимся с режиссером и договариваемся. Мы меняем название или оставляем такое. А, с "Рябиновым вальсом" была такая интересная история. Вот вы не увидите нигде вообще "Рябинового вальса" в фильме нет. В сценарии была, сцена, такая, что девочки, которые были разминёрами, у них была такая традиция, они вешали рябину у себя на стену. Она как бы была таким неким хранителем их, оберегом таким определенным. И был танец "Рябиновый вальс". Все это из сценария, ну, все это на монтаже вылетело. Ну, так бывает, да, когда фильм снят, много хронометража, и это все вылетело. Это все вылетело, хотя в сценарии было. И вот фильм, в котором нет ни слова про "Рябиновый вальс", ну ничего, вот никак. А название осталось. Мы сели, думали, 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 ни другого названия не придумали, оставили "Рябиновый вальс". И теперь каждый раз, когда все, кто смотрит фильм, они задают, почему фильм называется "Рябиновый вальс", я рассказываю всем, что в сценарии на первом этапе была такая история, потом нет. Ну, просто нам понравилось название, оно осталось. Оно, чаще всего, уже вот когда снят фильм, рождается какое-то другое название.
которая лучше, лучше отражает, что ли, вот суть фильма. Поэтому вот надо не бояться и называть каким-нибудь рабочим названием, а потом уже по, по концу смотреть, что произошло, что случилось, что это. Сейчас, конечно, очень любят названия яркие и такие односложные, одним Мгм. словом, каким-нибудь таким вот ярко выразительным. Это, с одной стороны, хорошо, потому что тогда название не открывает суть фильма, а позволяет зрителю домыслить. С другой стороны, оно может быть слишком простым, и тогда зрителю это тоже снижает градус. Зрителю какой-то простой фильм, ну, назван там, я не знаю, "Природа", да, да, к примеру, там или еще что-то такое. То есть здесь вот, может быть и так, и так. Да, спасибо вам большое. Еще у нас есть вопросы, я так думаю, что на них, наверное, надо будет прям глубоко погружаться, поэтому, может быть, вы посоветуете, где мы дополнительно можем изучить. Например, как правильно составить сценарий, вот, ну, то есть, я так понимаю, оформить его. Вот, такой вопрос есть. Как правильно раскрыть действие сценария? Может быть, вы можете посоветовать, так как у нас ребята до 18 лет, то есть они еще не учатся и ну, не познают профессию, непосредственно в институте, но, может быть, они сейчас уже могут с этим соприкоснуться как-то, почитав книги какие-то или, может быть, мастер-классы еще посмотрев. Смотрите, есть очень хорошая книга, которую я всегда советую. Это книга "Меты". Я думаю, Володь, это, да, она у тебя, наверно, настольная. Да, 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 "Кино между адом и раем". Я считаю, что это просто вот гениальная книга, которая написана очень простым языком. М. Она немудрёная такая вот, то есть там нет, я вообще всегда очень боюсь, когда, в профессиональной литературе уходят, в большое количество терминов. И тогда вот все, читатель теряется и невозможно. Вот "Меты" как раз книга, она очень хорошая. Вторая книга, которую я бы посоветовала, это Александра Молчанова "Букварь сценариста". Нет у тебя там на полочке? Нет, здесь у меня нету ее, букварь сценариста. Или "Азбука сценариста", или "Букварь сценариста". Я вот сейчас точно не помню. Александра Молчанова, надо посмотреть. Сам Александр, он ведет сценарные курсы, и, на основе этих сценарных курсов он написал эту книгу. Она тоже очень хорошо структурирована, просто вот, и она не пресыщена никакими, а, как бы это сказать, терминами сложными. И в ней очень много хороших примеров. Вот для меня там был потрясающий пример, который я тоже всегда рассказывала. Например, Сталин 29 раз смотрел фильм Чапаев. Так, мгм. Чапаев 29 раз смотрел фильм Чапаев. Почему он смотрел фильм Чапаев? Володь, ты знаешь, наверное, ответ на этот вопрос? Нет. Не знаешь, правда? Почему смотрел? Нет. Почему? 29 Ну, раз. как версия твоя, почему он смотрел? Почему А, Сталин смотрел 29 раз а, фильм Чапаев? Сталин, я прослушал, Сталин смотрел Да. 29 раз. Чапаев. А, образ Чапаева, чтобы поле его увидеть. Потому что Чапаев был любимым героем миллионов людей. И А, Сталин хотел тоже быть любимым героем миллионов людей. Миллион людей, да? И он смотрел, как ему стать таким, как Чапаев. Почему Чапаева любят, а его нет? это да. И вот эта потрясающая история, она тоже вот в книжке Александра есть, и мне она нравится, потому что она про нашу жизнь. Она вот, ну, как бы про кино и в то же время про нашу жизнь. Что нам дает кино, да? Кино нам дает примеры, кино нам дает опыт, кино нам дает эмоции. И вот для него это был вот такой пример, один из этих, один Мгм. из... Ну и вот тут тоже очень хорошая книга. Как оформлять сценарий, мне кажется, на эту тему написано так много, и я вообще не очень люблю там заморачиваться в американке, не в американке там. Важна сама история и важно, как вы ее видите. Потому что есть такой, раньше в Советском Союзе писали литературный сценарий, который был очень похож на повесть. И если вы начнете читать, например, вот я для себя сегодня открыла, сегодня день рождения сценариста Александра Александрова, который написал "100 дней после детства". Я думаю, наверное, все видели эту книгу.
ой, в смысле этот фильм. Да. Но оказывается, фильм был снят, я только сегодня об этом узнала, по повести. И эту повесть опубликовал его сын, ее можно найти в интернете. Вот повесть называется «100 дней после детства», повесть. Но это была именно повесть, в которой куча писательных моментов. И всё. Очень прекрасный пример. Возьмите, прочитайте повесть и возьмите, посмотрите фильм. Посмотрите, как это трансформировалось все. Мгм. Менять, он потом, Александров, он потом написал еще очень много сценариев, достаточно известных фильмов, но это был его дебют. Это тоже очень интересно. Я вообще люблю смотреть дебюты, потому что в дебютах открывается человек, только начинает открываться, у него еще нет, как бы это сказать, техники, да, когда Мгм. он уже знает, чтобы поставить, чтобы выбить слезу, значит, нужно сделать так, чтобы, значит, это сделать так. И вот этой техники нет, и он в дебютах больше креативит, больше придумывает какие-то неожиданные штуки. И это вот был его дебют. И тоже очень интересно, вот как раз был вопрос про экранизации, про то, как литературное произведение. Вот возьмите в качестве примера, посмотрите, как 100 дней после детства было превращено из повести в кино. Это вот как раз один из примеров, из вариантов. А вообще просто есть сценарий, можно брать и читать. Было такое правило, я не помню, честно сказать, кто его придумал. А, Называлось, по-моему, 7-3-1. Вот когда я училась, нам рассказывали про это правило. Для того, чтобы стать хорошим сценаристом, надо, да, 7-3-1. Надо писать 7 раз в неделю, смотреть фильмы, то есть 7 фильмов в неделю, читать 3 сценария в неделю, 7-3-1, и писать один короткометражный сценарий в неделю. Вот тогда вы Ого. станете хорошим сценаристом. То есть 7-3-1. 7 фильмов, 3 сценария и один свой собственный сценарий. То есть 7 чужих фильмов, 3 чужих Мгм. сценария и один свой собственный. Один свой. И это правило недели его можно назвать тогда. Да, правило недели нам рассказывали в Авгике это правило. Я не знаю, честно сказать, кто его автор. Вот мы на каком-то энтузиазме брались за это все. Так вот прям, когда были студентами, мы прям лихо старались этому следовать. На М. самом деле, мне кажется, если попробовать хотя бы 2-3 месяца, ну, допустим, не регулярно, но некоторый период, 2-3 месяца попробовать жить по этому правилу, то по факту вы получите очень даже неплохой результат. Потому что короткометражные фильмы, короткометражный сценарий, он может быть на страницу, на две, за неделю его вполне можно написать, но при этом будет очень большая насмотренность и начитанность. И это позволит на собственном опыте, потому что бы я ни говорила здесь, и как бы я ни говорила, пока вы сами ручками не сядете писать или нажимать по клавиатуре, ничего не получится. То есть все это опыт. И все это еще хочу сказать, что не бойтесь, если ваши сценарии не публикуются. У меня э, заявок, написанных сценариев раз в 10 больше, чем то, что вышло на экраны. То есть и Мгм. есть такой портфель, который, может быть, когда-нибудь выйдет, а может, вообще никогда не выйдет. Но я все равно к этому отношусь философски, как, собственно, как к практике, как к тренингу, как к тому, к той возможности, когда я могла попрактиковаться и что-то пописать. Хотя там есть любимые истории, но почему-то вот они до сих пор не востребованы. Спасибо вам большое, Татьяна, за это правило. У нас впереди еще 2 месяца лета. Я думаю, что ребята точно могут попробовать следовать этому правилу и смотреть фильмы, читать сценарий и писать свои собственные сценарии. Вот, спасибо вам большое, очень много интересного. Книги выписали. Ребята, обязательно в чате еще раз вам продублируем название и авторов этих книг. Впереди лето, также можно читать, изучать, вот, и уже пробовать что-то делать. Татьяна, вот час пролетел очень быстро. Понятно, что, может быть, все мы не смогли вот так вот осветить на эту тему, но в любом случае вы сказали очень важные вещи про написание сценария, вы показали нам схемы, как это нужно делать. Через книги, я думаю, мы сможем в это еще углубиться потом, да? Вот, спасибо вам большое. Есть у нас такой вопрос, может быть, последний, мы его зададим уже больше как к руководителю и педагогу, который работает с детьми. Это, видимо, кто-то из наставников спрашивает, из педагогов, а что делать с ребенком, если он говорит, что я ничего не хочу? Вот есть у вас такой опыт, как вы помогаете ребенку через свое мастерство раскрыться? Что вы ему подсказываете? Смотрите, мы снимаем кино в лагере.
ну, вы тоже, наверное, в лагере снимаете кино, и у нас это все дело добровольное. Кто хочет, тот участвует в процессе, кто не хочет, тот не участвует. М, И, что касается кино, то мне добровольный процесс очень нравится тем, что это дает возможность многим детям попробовать. Вот приходят они и говорят: "Я хочу быть актером". Нет проблем, давай. Как только он начинает после пятого дубля, говорить: "А что, опять?" Я понимаю, замечательно. Я просто освободила какие-то творческие вузы от лишних абитуриентов, потому что он понял, что вообще актерская профессия, она, оказывается, не такая простая. мгм. Это не произнес реплику в кино и убежал, значит, а это очень сложная работа. Так вот, к нам приходят дети, которые собираются с нами снимать кино, и они, значит, приходят там, вот, например, человек 30, там пришли в группу, да, у нас до 30 человек группа, пришли 30 человек, все такие активные, через 5 дней их становится в половину меньше, потому что не понимают, что кино – это труд. И, честно сказать, я очень радуюсь, что эта половина отсеялась, потому что я понимаю, что они мечтали про кино, а теперь они уже не мечтают про кино, и это очень хорошо, пусть мечтают о чем-то другом. То есть на этом их гештальт про кино закрыт, и у них появилась возможность заниматься чем-то другим, а не мечтать про кино. Но как только мы начинаем снимать с оставшимися 15, бегаем по лагерю с камерами, хлопушками, со всеми, оставшиеся дети, которые не пришли к нам и которые никогда не мечтали про кино, они вдруг начинают смотреть и думают: блин, а чем они занимаются? А можно мы тут постоим? Можно. А можно я хлопну хлопушкой? Можно. А можно я здесь постою? Можно. И вот они начинают втягиваться. И в конце концов, к концу смены у нас снова получается 30 человек в этой группе. И оставшиеся 15 это те, которые подтянулись в процессе работы. Да? То есть вообще я за то, что собственный личный пример, он самый показательный. Не хотите, не надо. Ну вот просто вот мы тут рядом с вами снимаем. Рядом с ними снимаем, они суют свой нос, потому что им интересно, потому что как это происходит? Кино – это магия, и она завораживает. Несмотря на то, что это все-таки с одной стороны каторжный труд, с другой стороны это магия. И эта магия завораживает. Больше всего она завораживает, когда в конце смены мы показываем фильм, и все актеры, вся съемочная группа, все выходят на сцену, им все аплодируют, а те, кто сидят в зале, которые не приняли участие в этом процессе, они кусают локти и думают: блин, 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 а почему же мы там не стоим на этой сцене, и нам не аплодируют, и мы не показываем. Потому что кино – это процесс и результат. И здесь одинаково важно как результат, так и процесс. Мгм. И всегда, если ты не втянулся в результате, ты увидишь, не втянулся в процессе, ты увидишь результат, и в следующий раз тебе захочется принять участие в процессе. Не хочется, значит, кино не твое, значит, может, тебе надо в математический лагерь, я не знаю, или там музыкальный, или куда-то. Ну, такая штука, она, с одной стороны, универсальная, да, с другой стороны, все-таки достаточно специфическая, и не каждому ребенку хочется заниматься кино. И поэтому тут либо он позже придет, либо вообще не придет, либо, может, это ему совсем не надо. Вот поэтому я за добровольно. Спасибо вам большое. Мне тоже очень созвучно это. Получается, ребенку важно дать выбор, показать ему образ человека, которому интересуется. То есть, если взрослый сам ему интересно, тогда ребенок может подключиться к этому процессу. Да, да, вот у нас у детей были некоторые открытия. Вот мы снимали, например, сцену вечером. Знаете, вечером, значит, там у нас в лагере мостик такой небольшой. И вот Мгм. идут дети через этот мостик, а под мостом стоит тазик с водой. И они все спрашивают: а почему у вас тазик с водой стоит? А мы говорим: мы снимаем мостик над рекой. А ничего. И вот они всем отрядом стали вокруг этого тазика и стали смотреть, как мы снимаем двух героев, стоящих на мостике. И свет светит в этот тазик с водой, и вода колеблется, и на лице героев отражается, значит, лучи, и кажется, что они стоят над водой. Мгм. И у них вот это, для них это было просто мощное открытие. Оказывается, можно снять героев, кажется, которые стоят на мостике, и перед ними река, не имея эту реку, а имея просто тазик внизу под мостиком, просто тазик с водой. Это было просто бешеное открытие для детей. И вот, а они просто отрядом проходили. И
потом пол этого отряда к нам пришло, потому что им стало интересно, а как же вообще все остальное происходит. Мгм. И вот эти вот вещи, они очень увлекают детей, потому что они понимают, что мы, в общем, волшебники в какой-то степени, потому что мы в кино творим чудеса и во время съемок, и во время того, как мы показываем, потому что мы волшебным образом воздействуем на зрителя. И это волшебство очень многих притягивает, поэтому вот да, действительно добровольно, только путем свободного выбора. Здорово. Спасибо вам большое, Татьяна. Это замечательная встреча. В общем, мне было очень важно, чтобы ребята соприкоснулись с вами, чтобы они услышали то, что вы говорите. И в продолжение этого я хочу попросить вас, дорогие участники, не поленитесь, подпишитесь в социальных сетях на группу «Детское кино» Татьяны Мирошник для того, чтобы вы узнавали и продолжали узнавать о том, что происходит в кино, какие фестивали проходят, какие события проходят вокруг детского кинематографа. Замечательные статьи выходят, публикации, советы. Не пропустите это. Это просто кладезь. Я стараюсь не пропускать каждый пост, читаю, анализирую. Спасибо вам большое, Татьяна. Это труд, да, это труд, который вы совершаете абсолютно бескорыстно. Огромная вам благодарность за это. Спасибо. Спасибо вам за встречу. И хочу пожелать всем удачи, не бояться, пробовать, экспериментировать, выбирать. Спасибо огромное. Дорогие участники, мы не прощаемся. Сейчас у нас небольшой перерыв, и в час дня по Москве нас ожидают очередные просмотры и обсуждения. Только на этот раз уже мы будем смотреть и обсуждать телепрограммы. Поэтому, пожалуйста, пометьте себе, что в час дня мы вас ждем здесь, на эфире, для того, чтобы погрузиться с вами в мир телевидения. Спасибо. Хорошего всем дня!